Ремонт не заканчивается на установке мебели. В нашей студии мы завершаем все под ключ, включая столовые приборы, вазочки, шторы, разнообразный декор. Даже банный коврик и шторку для душа мы тоже организовываем для наших заказчиков, чтобы они заехали уже в полностью готовую квартиру. Кажется, что объем небольшой, но на прошлом проекте у нас получилось более 100 позиций для завершения интерьера. Такой сервис позволяет не испортить интерьер неуместными деталями и освобождает время заказчиков.